Господи, простите меня. Твою мать, блядь! О, нихуя себе! На нахуй! Молодец! Кто виноват? Вот, а ёпта. Остаться, блядь, посидеть с пацанами, пришлось пообещать, что это всем... Да ёб твою мать! Ой, ой, ой. Тихо, Алина, не ори. Алина. В которых лишь пустота. Я себя сделала сама. Я никому ничего не должна. Отпустила. Бля, пропусти вот эту москвичонку, блядь. Сейчас, блядь, пизданет. Точно, блядь. Сказала, надо было там ехать. Конечно. Сука, уёбок, блядь. Ох ты! Мать тебя в рот! О, гляньте, что творится. Блядь, тормозите. Все, Ну его нахуй. Ой, извините, заматываю. что же? Гляньте, гляньте. Позвоните. Гандон ебаный ты, блядь. With all
Как? Какой-то ужас. Ну, понимаете. Опа! Ё-моё! А типа, а завтра что, как? Я говорю, а он-то будет, давайте вино. Ебать. Блин. И поехал. Куда? Полиция. О, смотри, авария! Бум! Пиздец. Вот я снял. Именно этот трек в 2011 году на слезы. Максим, знаешь ли ты В Одноклассниках выскочил это... О, блядь! Тихо, смотри. Всё. Мать моя женщина. Вот поэтому... Мне что-то уже не хочу дальше. Ты, Света, держитесь. Блядь. Все. Все нормально? Не, нормально. Блять! Шишкина будет квартиру покупать. Ух ты! Ай! Блин, козлина, нормально все с ним-то? Придурь вообще. О, блядь. А, бля, есть нахуй. Пролетал раньше. О, бля! Вот эти все, блядь! Нихуя, блядь! Зашло, блядь! Блядь! Нельзя руками, иначе росточки можно повредить.
Вот. Их-то авария какая, видела? Заебись. Заебись. Да? Так же. Сука. В пятерочке с 15 по 25 января. Праздновать продолжаем. И возвращаем. Приходите за скидками. Хватит. Что-нибудь придумайте. Где вы взялись? Боже, какой идиот! Что за придурки, а? Блядь! Суки, блядь! Стройматериалы, поехали. Бля, придурок!
бля! Стас, прости. Почему ты не поешь дуэтом? Все люди как люди, кто в Москве, кто в Австралии. А ты шагрень, все на среднем Урале. Если не хочешь жить с головой. Эх, нихуя себе. Пока ты кому-то даешь, как в немецком фильме, где смерть солнца освещает пыль. Это не кружит, так голову кружит, нервы как бруш. Дебил, блядь, тупоголовый. Тоже предлагаем работу. Мы вам тоже предлагаем работу, Юрий. Ну, хотя бы пока в качестве консультанта. Я знаю, что Казань от... Ага. Блядь! Выпал нахуй, вчера говори, что включай. Твою маму, блядь. Твою маму, блядь. Блядь, урод ебаный, а! Про это Николай Первый, что сидел? Данил, все нормально? Пиздец, блядь, в одного можно машину и не удержать. Блядь, ёбан! Сука! Ёпта! Заебись. Что, тоже зацепил? Я-то Свят, свят, свят. Урод. Поворачиваешь.
Ебаная, блядь. Ага, приедет, наверное. Колесо что-то рвало. Что за хуй, блин? На нахуй! Ебать! О, блядь! Пизда нахуй! Нахуй, блядь. Ох, блядь! Ох, блядь! Юра, тут пиздец весело! Тормози, блядь! Ебучий, блядь! Риану на показ мод, ну, красотка. Получается, вот памятники нашли мы, да. Бог, нихуя себе! Мы сейчас вам перезвоним. Держи. Нихуя нахуй. Он что, вырубился, что ли? Тетя Жень! Привет! Привет, дорогой! Пиздец! Вот путевка. Летите на 2 недели. Куда ж ты, сука, А это вам летел-то, деньги для блядь? беззаботного отдыха. Там хоть трупаки, ебать, так Что жарко. случилось-то? А то я прям Да посмотрим, блядь. в аэропорт. Тетя Жень, некогда. У Да вас уже